Вот такие броневык пополнит транспортный парк 95-й аэромобильной бригады. Автомобиль навантажили, гуманитарную дополнули и отправляют на передовую. Там винбуркуном в этом функцию санитарного автомобиля. Мы знаем, какая обстановка сейчас на востоке. 95-я бригада разбросана. Она дислоцируется во многих точках. Сообщение между дислокацией бригады достаточно сложное. Ребята постоянно ездят в открытых автомобилях, в открытых автомобилях или в бронетранспорте. Вот все это простреливается, мы понимаем, что достаточно много раненых, и вопрос перевозки раненых стоит тоже остро. И вот для того, чтобы дать возможность обезопасить тоже перевозка раненых при перевозке и так далее, вот возникла такая такая идея купить бронированный автомобиль. это авто в Одессе, Придбали на кошты благодейники. Это бывший инкассаторский автомобиль, он защищен. Б 7 классу защиты, то есть это защита уровня, защита от автомата АК, то есть достаточно серьезный класс защиты. Услышали про проблему 95-й бригады и решили поучаствовать в финансово приобретении данного автомобиля. Надеемся, то что это хоть как-то поможет нашим бойцам. Гуманитарный вантаж сбирали противники Житомирского картонного комбината. Так как нам не все равно, что происходит в стране, мы постарались сделать, сделать все от нас зависящее. Сейчас как бы готовим. Помощь нашей 95-й бригаде помогли купили сигарет в общем-то постоянно помогаем водой радиостанциями вот в ближайшее время я как бы сам лично купил тепловизор как бы в ближайшее время должны получить его я передам обязательно бойцам нашим ну хочу передать привет как бы всем там есть много знакомых которые борются воюют как бы мы с вами Ми будемо вас підтримувати завжди. збираючи у дорогу гуманітарний вантаж, міській раді сподіваються, що цей бронівичок допоможе зберегти здоров'я і життя нашим житомирським воякам.